Вижу я ее везде, в школе, в парке и во сне. Чувств прекрасный водопад, Лена, как весенний сад. И глаза, и шелк волос, я сошел с ума от звезд. Лена, милая Елена, вторят все мальчишки вслед. Перед образом твоим меркнет звезд небесный свет. За душевность, за заботу, искренность и доброту, за веселый нрав, работу, оптимизм и красоту. Жизнелюб и реалист, в будущем он гитарист, аплодировать готов, познакомься, это Бог. Моя самая.
как Пушкин написал, свободное мгновение, и гармонию они дарили в тот день. Потому что жить без них вряд ли кто-то может. Эй, Петрушка, вместе с сердцем я тебя дарю, потому что больше жизни я тебя люблю. Думаю, что в зале ни у кого не осталось сомнений, что это любовь. Поэтому вы награждаетесь дипломом за первое место в конкурсе «Дойском фотоне». И мы надеемся, что вы не забудете это тепло и чувства, которые вы нам продемонстрировали, они на самом деле будут чувствами и перспективами. Перспективы будут развиваться. И у вас точно так же, как и у ребят из 6 А, есть от администрации частичка нашего сердца. Мы желаем вам успехов в дальнейшем.